Господа офицеры, вот уже к финишу подходит круг. Читайте. Устав зачитан, все пункты озвучены. Вот и... Осталось только еще стали шампанское дамбу, да? Останется. Ну и конечно же по очереди позвоночку обязательно, дабы все эти пункты закрепились и посвящение действительно по-настоящему состоялось. Я думаю, что мужчины все поаплодируют и классным дамам. Офицерские а жены посвящены. Ребята, я в прошлом году увидел встречу 20-летний юбилей наших нашего Там Серега, наш старшина, был командир звуки. Он мне показал их фильм, видеофильм, как они отпраздновали 20-летний юбилей. Я после этого загорелся, просто у меня, извините за грубые слова, жаба задавила. Ну неужели мы тоже не сможем такого сделать? Понимаете? Вот. И, потом был э, танкиста, приезжали Юра, приезжали там Андрюха, ну, у нас много было, человек 8-10. Вот. И я сказал, что ребята, я кровь из носу сделал, чтобы у нас было, ну, по крайней мере, хоть не хуже. Не вот. хуже. Было, да? да, и, э, понимаете, ну, дай Бог, чтобы получилось так, чтобы было не хуже. Поэтому, ребята, я э, делал это все не для себя, а делал для себя. И э, я очень рад, что, понимаете, э, ваше отношение к этому делу, это ваши флюиды, которые в моем сердце отражаются. И у меня настолько глубоко я тронут тем, что вам все понравилось, понимаете, настолько я тронут, что у нас все получилось, это очень хорошо, это очень активно. Ну, я сомневаюсь, что, конечно, все, конечно, могут говорить, там, на 35 лет получится, 40 лет получится, это глупость. Я... Чтобы Я надеюсь, что наша встреча сегодняшняя, наша встреча сегодняшняя, нас собрала всех в почву и мы уже увидели друг друга, мы познали друг друга. Будет э, видеодиск, будет там все адреса, там все, кто чего, как он, где живет, там телефоны, все прочее, прочее, прочее. Я надеюсь, что мы после этого будем общаться гораздо чаще, чем мы за 30 лет до этого общались. Вот это моя основная задача была. Не только собрать, а чтобы мы после этого общались гораздо чаще. Все. Ребята, спасибо, ребята, 5 ребята, давайте за нас, за нашу третью роту, ребята, наливайте брюнки, водочки винца там и все. И давайте выпьем за нашу третью роту. Ребята, за нас. За наш коллектив. У нас сегодня собрался кстати, коллектив гораздо больше, чем первая рота, чем вторая рота, понимаете, гораздо больше коллектив. И это говорит о том, что мы, не мы, не мы знаем, лучше. Я а скажу, концов Больше Чем больше роды не и было. И все. Вот наша рода была последняя. А... Больше. больше, нет, ни хуже, ни, ни лучше, она была последняя. Больше <чесс> в училище третьей роты не <чесс> было. И конец, и конец. Старшина роты, старшина Кривенко. Старшина роты, старшина Кривенко. А мы же мы что, мы что, не выбрасывали с, э, с четвертого этажа, как бы, по традиции, да? Ну, ставили, ну одеяло, как положено нас Аспыкане, по традиции, пожарились. Так а что нас любили, так что нас хорошие, бить мы больше не будем. Есть на бассейн, уронить. Да. Ну что ж, засказанные слова. За доблестную третью роту пьем!